Здесь модель посудомойки, уже которую сейчас новые делают. У них отдельно идет ящик для столовых приборов, ложки, вилки складываются в верхней части, и тогда внизу будет больше места для кастрюль. Именно в этой модели еще было крепление для бокалов, но оно у меня стоит отдельно. Еще хочу сказать, если вы недовольны тем, как ваша посудомойка моет, посмотрите инструкцию. Чаще всего это происходит из-за того, что вы неправильно складываете приборы или, может быть, не настроили жесткость воды. В любом случае, в инструкции найдете ответ. Если нет, звоните в сервисный центр, и вам всегда подскажут, что нужно сделать, чтобы она работала правильно.